Тише, тише, пожалуйста. Воскликните, Господи, и вся земля, пойте же имени Его, дадите славу хвале Его. Дорогие друзья, начинаем рождественский фестиваль «Свет Христов просвещает всех». Слово предоставляется первому проректору Самарской православной духовной семинарии игумену Вениамину Лабутину. Дорогие братья и сестры, позвольте мне сердечно поздравить вас с этими светлыми рождественскими праздниками и порадоваться, что такой фестиваль открылся у нас в Самаре. 20 век был очень тяжелым веком в истории нашей страны. Мы разрушали то, что созидали веками. 50 тысяч церквей разрушено. Сожжено более 20 миллионов икон. Расстреляны десятки тысяч священников и монахов. Страна буквально откатилась на столетия назад. Церковь была загнана сначала в подполье, потом после войны небольшое количество храмов было открыто, но народ по-прежнему не знал веры отцов. И плоды этого мы сейчас пожинаем с вами. Мы говорим о росте наркомании, преступности, бездуховности, о том, что наше общество больное в нравственном плане общества, но причина этого утрата веры, забвение традиций предков наших, которые были всегда православными. Но, как говорил премудрый экклезиаст, время разбрасывать камни и время собирать камни. И то, что 21 век начинается с того, что мы возрождаем новые храмы, что при подавляющем большинстве наших храмов действуют воскресные школы, детские хоры, что мы проводим такие фестивали, это знак того, что Россия возрождается, что мы преодолеваем это страшное наследие, которое нам досталось, что мы возвращаемся к вере наших отцов, дедов и прадедов. Слово «культура». Вот сегодня звучат прекрасные песнопения рождественские. Вдумаемся, откуда слово «культура». Слово «культура» от слова «культ», то есть прославление Бога. И вся культура, подлинная культура, она проникнена христианским духом. Она людей делает светлее, чище, добрее. Это задача церкви, и культура в этом ей помогает. И наоборот, та культура или антикультура, которую мы, к сожалению, с вами сейчас видим, жестокость с телевизором порой преподносит, сцены насилия, разного рода тупые передачи порой, которые человека не возвышает, а принижает. Это как раз свидетельство того, что вот эта современная культура, она оторвана от христианства, а значит и от самой жизни. Я невольно вспоминаю слова Священного Писания, глядя сейчас на вас,
Если вы не будете как дети, вы не войдете в Царство Небесное. Действительно, ребенка отличает чистота восприятия мира. В нем нет той страстности и той рациональности, которая чаще всего бывает у нас, у взрослых. И то, что наши дети идут в храм, что они занимаются в воскресных школах, это прекрасно. Ведь это будущее России. Какое поколение мы с вами сейчас воспитаем, такое поколение и будет жить в 21 веке, будет творить дела в 21 веке. И нам очень важно, что станет с нашей страной, какая она будет. То ли это будет великая Россия, а Россия великая не может быть бездуховной и не православной. Великая Россия может быть только Святой Русью. Либо это будет страна, которая развалится, в которой будут жить граждане, которые не будут знать своей веры, не будут знать своей культуры, не будут знать своей истории, и она исчезнет с карты мира, она станет некой полуколонией, или вообще, может быть, через несколько поколений знать не будут, кто мы такие, те, кто будут здесь жить. Это очень страшная перспектива. И вот чтобы ее не было, нам всем с вами надо очень много работать. Воспитывать наших детей в православных традициях, учить их нашей истории, нашей культуре. Я думаю, мы все силы положим, чтобы больше было воскресных школ, чтобы и в гражданских, государственных школах вводился курс основ православной культуры, чтобы наши дети знали нашу историю, чтобы они действительно тянули сердцем к Богу, а значит к свету, к добру и к вечной жизни. Позвольте поблагодарить организаторов этой прекрасной акции, Алексея Ефимовича и других, пожелать им помощи Божьей, пожелать всем многое благое лето, и пусть эти мероприятия подобного рода будут как можно чаще, и дай Бог, чтобы через это мы с вами прикоснулись к великой тайне рождения Христа. Ведь праздник Рождества Христова, который мы сегодня с вами отмечаем, это не просто историческая дата. Это праздник особый. Христос каждый год, в том числе и сейчас, Он рождается ведь не просто где-то далеко, много лет назад, Он рождается в наших сердцах. И вот в эти дни рождественских праздников наши с вами тела становятся вифлеемским вертепом, а наши сердца ясными, в которых должен родиться Богомладенец Христос. Господь стучит в двери нашего сердца. Он желает, чтобы каждый из нас принял Его, чтобы Он вошел в наши сердца, наполнил их верой, радостью, любовью, открыл перед нами вечность. Но готовы ли мы принять Христа? Далеко не все готовы. Этому мешают и наши грехи, и наша жестокость, и отсутствие в нас любви, и порой те злые дела, которые мы совершаем. И вот я призываю в этот день возлюбить Бога всем сердцем, прославить Его и очистить сердце от разного зла, которое там накапливается, чтобы действительно Господь мог войти в наши сердца, и чтобы мы с ангелами воспевали совместно славу Вышних Богу, на земле мир, в человецах благоволение. Храни вас Господь! Дорогие друзья, вашему вниманию мы покажем духовно-просветительский концерт «Серебряная метель» по произведениям русских православных писателей. Сценарий и постановка ректора Русской православной гимназии «Ладомир» Шишкина Алексея Ефимовича. изыдя повеление от кесаря Августа, написайте всю вселенную, и идя по все написайте все каждого свой град. Свидели Иосиф от Галилеи, из града Назарета, по Иудею во град Давидов, и же нарицается Вифлеем, написаться с моей обрученной муженой сущую непраздную. Вы же, егда быстро там, а исполнишься дни, родите ей, и роди сына своего первенца, и повинь его, и положи его в ясле, за небеем место в обители. И пастыри бегу в той же стране бьящий, стревущий стражу ночную остаде своем, и си ангел ставник, и слава Господня осия их, и убоявшийся страхом пели. И речей им ангел,
Не бойтесь, все благовествуй вам радость велию, я же будет всем людям, яко родися вам днесь спас, и же есть Христос Господь во граде Давидове, и все вам знамение, обрящите младенца повита, лежащего в яслях. И внезапно бы с ангелом множество воинов небесных, хвалящих Бога и глаголящих, слава Вышний Богу на земле мир, человецев благоволение. Прошли века, своей гордыни забыл о Боге человек и променял свои святыни на роскошь золота и нерв. Забыл о том, кто мир любовью так беззаветно возлюбил, кто грех людской святою кровью, святым страданием искупил, кто из страданий смиренный, увитый тернием венца, скорбя душой Творцу вселенной, за мир пустой и дерзновенный, молился кротко до конца.
лаской любви. Людям, братьям своим, утомленным от слез, утонувшим в грехе. В эту ночь легкокрылых небесных гостей будто слышится пение вдали. И лучистые звезды сияют светлее над снегами холодной земли. Пока нет, но скоро услышу. Когда мамка гуся жарить начнет, вот тогда и услышу. Мишкин ответ мне не понравился. Разве Рождество жареным гусем пахнет? А чем же? Нет, я ничего не смог ответить. Прости.
плавает гул церковный, и в этом морозном гуле шаром всплывает солнце. Вот оно, утро праздника, Рождество! Услышал мою молитву. Если здесь об успехах и поведении, за арифметику поставили 3, а за поведение 5 с минусом. Рождество стояло у окна, рисовало на окнах морозные цветы, ждало, когда в доме вымоют полы, расстелят половики, затеплят лампады и впустят его. Мама елку украшает, зреют в печке пироги, скоро свечки замерцают, звездой слави, снег пушинками кружится, у окошка мы будем вместе веселиться, елка, праздник, Рождество. Ель украсим мы звездой. Гирлянды золотой. Сегодня торжество, Рождество, Рождество. Наступил сочельник. Был белым-белым, как никакой другой день. Наше крыльцо занесло снегом, и, разгребая его, я подумал, необыкновенный снег, как-то святой. И ветер, шумящий в березу, тоже необыкновенный. И люди в снежных хлопьях несут. Я долго стоял под метелью, и слушал, как в душе ходил веселым ветром. Самое распрекрасное душистое слово на свете — Рождество. Оно пахло вьюгой и колючими хвойными лапами. Если в этот день